По мере повышения температуры и влажности, чем дольше продолжительность теплового стресса, тем более выражено его влияние на самочувствие и продуктивность животных. Уже при температуре 25 градусов по Цельсию и влажности 60% коровы начинают страдать от серьезного стресса. Пороговым значением индекса ТВИ является 71, а для высокопродуктивных коров тепловой стресс начинается уже при 68. Из-за высокой температуры и влажности нарушаются водно-солевой и энергетический обмен в организме животных. Это приводит к уменьшению молокоотдачи. За сутки продуктивность животного может упасть до 3,5 кг.